Как странно. Пей у огня, по льду скользи, коня купи тощего, меч закаленный, и будь своей долей доволен. Может, найду цветы, и она откроет дверь. Да
там! О, я так рада! Ты хочешь попросить моей руки? Но где же милые цветы, чтобы вплести в мои локоны? Кто там? О, я так рада! Ты хочешь попросить моей руки? Но где же милые цветы, чтобы вплести в мои локоны? Что ж ты заманил меня в дом? Говори, зачем? Мимо уже давно никто не проходил, и я хотел убедиться, что ты зайдешь в гости. Притворившись прекрасной юной девой? Мама рассказывала мне сказки о забытом короле, о мече, что поднимался из глубин озера. Там часто была и прекрасная дева, сидящая взаперти. Ее образ покорил меня. Он куда романтичнее жалкого мужчины, тихо ждущего своей смерти. Печальная история. Но где же твоя мать? Она умерла 3 года назад. Спит под любимыми цветами. Я хотел уйти, но не могу оставить ее. Твоя мать не хотела бы видеть тебя таким. Оставь этот дом скорби. Верно. Она всегда была счастлива. Смеялась и пела. Моя грусть разбила бы ей сердце. Я не позволю мыслям о прошлом сковать мой дух. Узнаю, чем можно заняться в деревне. Встречу девушку и заведу детей. И расскажешь им сказки о маг... героях и девах. Спасибо за то, что показываешь мне лучшую жизнь. Вот, возьми. Мне больно смотреть на вещи матери. Надеюсь, ты сможешь найти то, что ищешь. Прощай. Рад видеть тебя. Нужно быть осторожнее.
вместе!
идет быстрее, чем птицы. Да-да, верно. Чем ты занимаешься в такой глуши? Приветствую. Я Чет Озадаченный, самый блистательный и лихой из загадочников. Хочешь потягаться со мной? Победишь, получишь пирог. За пирог я решу любую твою загадку. Голова моя кована, изранена, вся блестит. Я кладу в рот то, что дают мне. Куют железо. А рот — это может быть замочная скважина? Ключ и замок? Чудесно! Ты так догадлив, но это не все. Видал я в таверне поющий предмет странной формы. Снизу клюв он имел, а стоял на ногах, что ходить не умели. Поющий предмет? Музыкальный инструмент? Мешок, который воет и поет через трубки? Волынка? Верно. Загадка непростая лишь для самых острых умов. Теперь последняя. Все накрываю пологом слез, когда шествую по земле. Деревья трясу я, с ветвей дрожащих сбиваю плоды. Дождь накрывает землю, а от грохота грома с молнией желуди падают с ветвей. Гроза! О, да ты сметливее, чем лисица! Ты распутал все мои загадки. За такое и трех пирогов мало. Увы, у меня нет ни одного. Значит, пирог — это ложь? Не сердись. Вот достойная награда за твою смекалку. Прощай, Чет. Спасибо, что развлек загадками. Посиди еще, я много сочинил. Наскучит ли людям когда-то играть словами?
хотим поделиться музыкой с миром. Лучше посвятить... Что это за шум? Мы группа бардов. Передовых. Настоящих гениев музыки. Но один безумец, самозванный епископ Руин, вовсю нас критикует. Говорит, мы пляшем под дудку дьявола. Разве это дудка? Похоже на мешок с трубками. И звучит, как вой ведьмы. Проповеди епископа лишают нас зрителей. А ведь мы хотим лишь порадовать потерянное поколение. Достойная цель. Может, показать ему ваше умение? Ты нам поможешь? А, ты тоже любишь музыку? Это крайне добрый знак. Раскайтесь, пока ваши души не забрал повелитель мух. Песни пляска питают меня. Почему не дать парню играть? Людям вроде бы по нраву. Музыка, отрыжка дьявола! Мерзкая и зловонная! Я, епископ Руин, не потерплю ее! Епископ Руин? Это Альфред тебя им назначил? Нет, сам Господь! Он заговорил со мной, когда я мочился на стену! Я орудие его против музыки дьявола! Значит, наши взгляды расходятся. Умрешь быстро! Неси монаха! Бей святошу! Карай клерика! Неси монаха! Карай клерика! Бей святошу! Нигде покоя нет. Твоя помощь была неоценима. Я сложу об этом песню. Прощай. А ты продолжай петь веселые песни. Пей святошу! Пей святошу!
Лети, Сюнин. Здесь полно стражников. Нужно накинуть капюшон. Thank you.
Нет.
Если узнают, пощады не жди. Чудесная девочка. Ты, конечно, ты. Скоро сделаешь папочку богатым. Умница, леди Троттерс, умница. Милая свинка. Свинка? Вот ты дурачина. Леди Троттерс моя гордость и краса. Побольше уважения. Оставить вас наедине? О, да. Но вовсе не по каким-то там низменным причинам. Твоя вонь сбивает с толку ее деликатный нос. Ха, а многим нравится. Так она ищет грибы? Я слыхал о таком. Грибы? Она чует клады. Неужто? В округе их полно, и леди Троттерс их находит. Вот, поймала след, пойдем покажу. Давай, солнышко. Найдешь что-нибудь ценное, получишь на ужин сладких ягод. Опять грязные чулки. Их разбрасывают бандиты, а леди идет на эту вонь. Все зря. Пойду посплю. Если леди убежит, иди за ней. Что найдет, поделим. И чулки эти забирай. Ну, леди, найди мне что-нибудь дорогое. Вот это сокровище! Леди Троттерс, ты лучшая из свиней! Да, леди Троттерс, беги будто от Фенрира! Stop.
тобой не смог бы тягаться даже Гуленбурсти, золотой кабан Фрейра. Тебя тоже сделали гномы. Эх, мне бы пригодилась умница вроде тебя. Прекрасной спины ни щетинка не упадет. Все, радость моя. Гадких вонючих злодеев больше нет. Удивительная тут стража. Если меня узнают, будет плохо.
мне, кто ты. Эрхосатман, кулводе комиссия тот минан. Учалит минен чепас, лерат.